Добрый вечер, дамы и господа, с вами укороченная версия Sit Down. Не то чтобы есть какая-то длинная, просто я заметил, что Sit Down собирает как-то мало просмотров. Ну, относительно всего того, что уже вышло. Еще я заметил, что почти в каждом Sit Down затрагивается тема детей, поэтому сегодня поговорим тоже про них. И у меня есть, грубо говоря, ребенок. Я не то чтобы раскрываю какие-то тайны, у меня есть кот, он своего рода ребенок. Так вот, у меня есть кот, его зовут Бисквит. И больше всего меня в нем смешит, что он думает, мол, он мой хозяин, а не наоборот. Хотя я его купаю, я покупаю ему еду, я с ним играю, я стараюсь не шуметь, когда он спит, я убираю за ним его говно, я ношу его на руках. Короче, этот вопрос надо еще пересмотреть. И когда ты заводишь питомца, пугает осознание того, что это своего рода пробник ребенка. Ведь если ты не можешь отучить своего кота пить из туалета, то что будет с твоими детьми? А если, ругая кота, представлять на его месте ребенка? Ай-яй-яй, кто опять надрочил в угол? Нельзя! Нельзя! Иной раз я думаю, что я его так часто ругаю, что соседские кошки уж точно не точат когти об дверь. Но если ты его чему-нибудь научишь, ты будешь очень горд. Не им, конечно же, собой. Я научил своего кота подавать лапу перед тем, как кормить его. И теперь, когда я зову его поесть, он бежит ко мне на 3 лапах. Так, кушать, кто будет кушать? Я буду кушать, мне! Но почему-то, когда он хочет есть, он предпочитает не поднимать лапу передо мной показательно, а скидывает все, что только не прибито к столу. Блин, хочется есть, что делать? Точно, меня же учили использовать свои лапы. Интересный факт. Моя мама чихает по 10 раз. И когда человек чихает, бабушка меня учила говорить ей не только «будь здоров», а и желать что-нибудь еще вдогонку. Будь здоров, счастлив, умен, богат. Так вот, так как моя мама чихает около 10 раз, я ей говорил «будь здорова, счастлива, умна», а дальше все по 2 круга, потому что на ходу сложно было как-то что-то придумать. Но один раз я решил кардинально подготовиться. Апчхи! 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 Апчхи, апчхи, будь здорова, счастлива, богата, умна, весела и крута, мы все любим тебя! Так вот, к чему я? Моя мама чихает по 10 раз, я в половину меньше, то есть 5. Интересно, если мои дети будут чихать еще в 2 раза меньше, а их еще в 2 раза меньше, означает ли, что к какому-то году я выведу человека, который вообще не чихает? Ну или же обычного человека, который чихает 1 раз. Кстати, на ребенка еще похож робот-пылесос. Только если вот кот это как 5-летний ребенок, то робот-пылесос смахивает максимум на одногодку. Он также ползает по полу, берет в рот все, что не попадя. Ну или же пылесборник. А где ребенок, где пылесос, разбирайтесь сами. Только я вот уверен, что годовалый ребенок вряд ли знает китайский. 玛丽，我介绍一下，这是我哥哥。Дорогая, он что, не от меня? И мне кажется, кому не подари робота-пылесоса, для всех первый его запуск будет очень ответственный. Но это сравнимо, как отправить ребенка в 1 класс. Ну, малыш, вот и настало то время. Твой первый запуск. Такое ощущение, что ты появился у нас словно вчера. Но он появился у нас сегодня. А ощущение, что вчера. Ну все, давай, беги. Но так как наш робот-пылесос не такой навороченный и дорогой, он иногда тупо застревает в каких-то вообще обычных ситуациях, и хочется иногда ему просто ёбнуть кулаком. Про что я? А, да, я сравниваю пылесосы детей. Интересно, а только в России чинят вещи кулаком, или же это как-то распространено по всему миру? Дорогой, наш пылесос опять не работает. Посмотри. Дорогой, что-то телевизор барахлит. Посмотри, пожалуйста. Слушай, у меня что-то телефон не работает. Разберешься? Добрый день, сервис. Что у вас? Не работает. Стукали? Ага. Правой? Ага. Так надо левой. Вот. Но то, что я знаю точно, по всему миру никто никогда не читает инструкции. Надеюсь, Чернобыльская атомная электростанция ёбнула не из-за этого. И сейчас у каждой компании есть своя горячая линия, на которую вы можете позвонить, и вам обязательно помогут. Алло, добрый день. Добрый день, горячая линия, слушаю вас. Покупали у вас недавно атомную электростанцию. Она у нас
Взорвалась? Не подскажете, что можно сделать? Не пробовали перезапускать? Но у меня на сегодня все. Я, как и говорил, это уже укороченный выпуск, потому что что-то вы не смотрите Sit-Down вообще по сравнению с другими роликами. И Sit-Down должен был быть основой канала. Так что все, пока.